Здравствуйте, мы на канале Одесса Транспорт, с вами Александр Вельмошко. Сейчас мы на Алексеевской площади, где заканчивается длившаяся еще с октября прошлого года реконструкция. Тут благоустраивают сквер и меняют трамвайные пути на разворотном кольце. Трамвайные пути уже полностью готовы, они прошли испытания обкатка их служебным вагоном, и сейчас завершаются работы по благоустройству. Ориентировочный срок завершения работ по документам до конца весны этого года, но трамвайные пути уже в принципе готовы к запуску движения. Сюда ходят маршруты номер 11 и номер 12. Все обошлось в 36,5 миллионов гривен, работы вела компания «Одесса Головпостач». Оставайтесь с нами и подписывайтесь на наш канал.